Депутатів, руки геть від чесних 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 депутатів. Руки геть від чесних депутатів. Руки геть від чесних депутатів, руки геть від чесних депутатів, руки геть від чесних депутатів, руки геть від чесних депутатів. Руки геть! <рикан> Руки, Руки геть від чесних депутатів! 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 Большое всем спасибо, что вы пришли поддержать меня. Я думаю, что это не только меня вы пришли сегодня поддержать, а всех тех людей, которые не хотели бы, чтобы под их домом, в их дворе производились вот такого рода стройки. или, ну, В этом случае стройки не будет, я в этом искренне уверен, конечно. Но по городу Киеву таких прецедентов множество. И вот этот прецедент волградской 25 должен дать э, толчком по всем другим объектам, что город Киев не может быть застроен полностью, что здесь огромнейшая нагрузка на инфраструктуру, огромнейшая нагрузка э, на людей. Прецедент на 25 мог привести к тому невозвратным таким э, процессам, которые бы э, не унес, смогли унести ряд жизней. Стройка рядом с школой, рядом с детским садом и рядом с... На, вообще на территории суонной Бесточки не может быть. А, наш лидер Виталий Владимирович Кличко, мэр, это понимает. И я ему очень признателен, потому что первый раз, когда я к пришел и сказал, что вот такая такая ситуация, вот так люди не требуют а, помощи, он мне сказал одно: что пока я мэр, в городе Киеве этой стройки не будет. И других строек, которые а, противоречат действующему законодательству. Поэтому всем большое спасибо, что вы пришли в этот э, такой холодный день. Я думаю, что это большое дело. Котин на э, заседание перенесли. Я думаю, что мы все суды, которые э, на нас э, открывают. Будут выиграны нами и стойкость э, активистов Волгоградской улицы они настолько крепкие, что э, Соломенской, что Соломенской, Волгоградской и всех близлежащих. Что мы все победим? И я думаю, что мы под, поднимем дух всех тех, кто живет в Киеве и действительно любит свой город. Слава Украине! Слава! слава Украине! слава! Слава Нати! Слава, слава Нати!